Для меня мир больше не будет прежним, понимаешь? Люди продают хищных насекомых. А, вы чё? Это хищные насекомые. Чего? Хищные насекомые. Это богомолы? Божьи коров, клещи, энтомопатогенные нематоды. Да? А чтоб тебе в этом зале, ты в том числе ел помидоры, огурцы без химии и ядов. Неочевидный метод вообще. Очевидный. Это очень интересно. Он сажает теплицу, где огурцы, помидоры, клещей и божьих коровок. Они там, собственно, воюют. Открой глаза, здесь все заметно. Клещей тут никто не заметит. Теплица подарит нам это мгновение. И погода за окном не помеха. Пока мы здесь, в тепличной арене, хищники ползают по твоей шее. Касания трепетные и безмятежны. Мы, видимо, нашли то, что долго хотели. Здесь нас не найдут проблемы. Только хищники в этом мире. Трипсы застынут на этом моменте. Без защиты сегодня в эфире. Плоды вяжутся крепко-крепко. Это все, что нужно мне. Готов приезжать за клещом на рассвета, чтобы выселение вновь повторить. Здесь теплица урожай прет. Хоть вредителя никто не найдет. Мы с химией подождем, с биозащитой будем вдвоем. А здесь теплица урожай прет. Тут вредителя никто не найдет. Мы с химией подождем, с биозащитой будем вдвоем. Здесь теплица урожай прет. Тут вредителя никто не найдет. Мы с химией подождем, с биозащитой будем вдвоем. Здесь теплица урожай прет. Тут вредителя никто не найдет. Мы с химией подождем, с биозащитой будем вдвоем. Миоконтролер, он как будто Прометей. Я данные внесу, чтобы мне стало спокойней. Программочка моя, так хорошо работать в ней. Разработка супер, подключайся к ней скорей. Делаем биозащите это шаг, чтобы от ядов убежать. Под нашими ногами земный шар. Остановим химикатов пожар. Выселяем мы клещей теперь. Работа как будто карамель. Урожайность как в жарком. Акапулько прет в теплицах теперь. Новый жук, это значит, что мы не будем спать, берем клещей и профессионально идем гулять. Я надену спецкостюм, наряды просто от кутюр. Вы нашли паутину, продолжаем этот тур. Белокрылка исчезает, макролов в ушах и мат. Этот клоп ее жирает, так любимый шоколад. Он как медведь, руками поедает сладкий мед. Мы смотрим на него, а урожайность снова прет. Здесь теплица урожай прет. Тут вредителя никто не найдет. Мы с химией подождем, с биозащитой будем вдвоем. Здесь теплица урожай прет. Тут вредителя никто не найдет. Мы с химией подождем, с биозащитой будем вдвоем. Будем вдвоем, будем вдвоем. Мы только вдвоем. Будем вдвоем, будем вдвоем. Мы здесь только вдвоем.